Здорово, дамы и господа, с вами Джим, и это третий выпуск моих лучших моментов со стримов. Бум! Обязательно перед просмотром подпишись на Телеграм, я тебя там жду, там много всяких, ну и 18+, штучек даже теперь есть, прикинь. Вот, так что я тебя там жду, там анонсы стримов, роликов и так далее. Ну а в этом видео, как и всегда, собраны самые лучшие моменты со стримов, смонтажированы просто как-то невероятно. Приятного просмотра, не забудь поставить лайк, погнали. Нихуя. Неплохо. Бля, охуенно, да. Эра, это круто. На, помни. Да ты чё? Охуеть, да? Сейчас бы порвали мы его. Нет, он не рвётся. Не, если сильно, то порвётся, мне кажется. Бля, не раздевай его на стриме. Да хватит так грубо с ним. Бля, мне кажется, она его порвет. И все. Хуел, блядь, что еще было? Так, ну давай дальше, маглы. Давай, магл. Хардкор, да. Что кричит он? Если вдруг кто-то устает, то ничего, если что, отдыхайте. Ебать, Артём, ты охуел? Ничего. Чё? Я столько грязной воды накупил, блядь, я буду хорошо носить. Грязная вода, блядь! Делай грязь, Макс, делай грязь. Артём, ты охуел, я столько холодной воды, блядь, накупил. Мне вообще полно, ну, грязи. Грязной воды, блядь. Я столько лужной воды, блядь, накупил. Её повесили? Или это просто фотки? А как будто на виселице там висит. Это розыск. Барам-барам-барам-барам-барам. Привет! Блять! Шестой, верни меня! Верни меня! Фух, блять, меня назад везли, пиздец, долго. Это кто тут? Эх ты, блять, проскочил. Моё, третье! Не отдам третье. Ты возвращаешься, что ли, за мной там? Блин, не трогайте меня! Ладно, Дэн, ладно, едь, Дэн, все хорошо. Я еле-еле доехал. Блядь, кто это еблан? Прости. Суки! Баба, привет. Кто это еблан? Кто это еблан? Да ты до кружочечка доехать. Дэн там рвет уже. Кто тут пиздит? Кто пизду? Тяжело, тяжело, ребят. Мы сейчас с Дэном выведем вас на чистую воду. Мы сейчас вас выведем всех нахуй. Смотри, сейчас кидаю дорожку и убегаю налево. Сюда! Я побежал! Suck my ass! Блять! Артём, выебал бы кота за миллиард долларов. Конечно. Выебали бы, ребят, кота за миллиард долларов. Миллиард долларов кота? Да. Да, я бы... Если кот на похуй, зато я всю жизнь вообще миллионером буду. Да. Я бы зато построил потом питомники для бездомных котов, и они бы жили пиздато. Чтобы грех отмолить, да? Да. Грех отмолить. Да и выебать, если надо, просто ласково, не травмируя. Не, может, знаешь, да, что, может, да. Ты выебешь разок, тебе понравится, потом питомник сделаешься и вообще будешь ебать. Да, миллиардер, кошеёб. Да. А все, по сути, ты их да, помнишь. Да, вывел бы огромный. Ты в отношениях с котами, так что тут ничего такого нет. Здорово, Макс. Здорово. Привет, Макс. Мы тут обсуждаем, можно... Макс, за миллиард долларов кота бы трахнул? Нет. Нихуя, Макс единственный такой человек на планете. Ну да, все так. Я вижу кошек. А, не, Макс был умер от аллергии, точно. Я забыл. А с презервативом, Макс. Так. А что, ты все уходишь прямо? Мы как будто с тобой прощаемся на вокзале. А я помню, когда мы с Аней прощались в Волгодонске. Я шел так. И у меня слезы так текли. Я такой, как будто убили кого-то. Что это за эмоции, как будто убили кого-то? Ну там, твоего папу на войне. Вот, что-то крутое. Это ковер какой-то. Блять, это Джим Артемович. Уже. Блять! Охуеть! Вообще охуеть просто, блять! Такого я не могу вообще в жизни представить. Охуеть!
пососать. За Зузуригин. Не хочу сосать. Соси. Не хочу. Ты не хочу. Мы тебя выселили, у тебя в ящике был. Кал. Изюм. Говорят, что я очень правильный и уважаемый человек. Вообще не... И уважаемый человек, да-да, слышишь? Ну и мне не говорят такого. Бля, да ты правильный чел, чёрный пот. Спасибо, спасибо. Уважаемый. Вот первый раз слышу. Ну, значит, уже сахо так. Привет, Дере, поздравляю, все дела. Смотрю тебя уже лет 8-9, и хоть благодаря тебе ничего особо не произошло в моей жизни, но все равно ты поднимал настроение. Удачи, папа. Спасибо. Вот, бля, по факту нормально. Спасибо большое, зато честно. Вот-вот. Нет! Нет! Все разлетелось у меня там! Блять! Желтая! Блять, у Дэна тоже желтая и зеленая! Блять! Опа! Блять, нахуй я нажал! Да оно засветилось! Я начал нажимать быстренько! Давай мы с Максом как Пол Уокер и Вин Дизель едем, вас подставлю. Давай как в сериале, Артём, смотри, смотри на меня. Давай, давай, я на тебя сотрю. Я улетел с трассы. Я должен был быть Полом Уокером, блядь. Я Лукашка, у меня внизу большая лохматая пизда с большим клитором. Я клитор Лукашки, большой лохматый. Красивый. Здравствуйте, у меня огромная залупа. Все в рот возьмете. Добро пожаловать на сервер. Шизофрения! Блять, перепутал, сука! Немножко эффекты перепутал, не так должно было быть. Когда я один, мне иногда кажется, что кто-то или что-то за мной наблюдает. Раньше еще всегда думал так. Я думал, а вдруг я как в шоу Трумана? Ну, я давно такого не думал, потому что за мной так круглосуточно наблюдают. Да-да, ты сам сделал из себя в шоу Трумана, бля. Ну, наверное, вот так. Смотри, я, короче, стою на люльке, как Мэрилин Монро, и смотри. Так. Happy birthday. Ты, сука, блядь! Все. Все окей? А чё они к тебе не пробирались сюда? Я тоже могу так. О, вот, видишь? Поганая роль, пиздец. Хуй знает, что потом делать. Так. Бля, спалился. Чё Макс сказал? Нормально. Ебать, Макс не понимает, что перед ним другая личность. Я ни разу не был, я не знаю. Я, по-моему, только один раз был за всю игру. Бля, Макс гений, да? Хотя IQ включается. О, всё, почему? Класс. Или путаюсь. Макс, ты чё? О, фух. 20 квестов, чё? Гатина все время бегал в облике Дед Кнопса с Максом и бесконечно с ним разговаривал, а Макс просто бегал все уже минуты две. Не так и было? Не, он минут пять уже бегал. Блядь, да я просто не узнал голос, блядь. Так, надо сохраниться, там где-то Чак Норрис возле костра пиздит. Шрайк! Слышь? Алло! Как жизнь? Как жизнь? Проваливай! Хуел, блядь! Пизда тебя. Сука, неудачник, блядь. Че, блядь, пизда тебя сзади, нахуй, как крыса. Блядь, куда делся? Наконец-то! А, блядь! Музон эпично начинается и сразу заканчивается. Да-да, мемный, блядь, музон. Ща опять сотри. Блядь, охуенно, я даже не замечал.
Сука, музон, он как будто, ну, блять, он охуенно интегрирован. Тут-тут-тут, давай. Бля, охуенно, я даже не обращал внимания. Спасибо за просмотр, включи колокольчик, подпишись на канал, с тобой был Джим, до встречи.